uitdrukken. Het aanbod van voedsel is erg beperkt. Sinds een week is het grote ambitieuze hervormingsplan van start gegaan, waarbij de Sovjet-Unie moet veranderen in een marktgerichte maatschappij. En het enige dat we er hier in Irkutsk van hebben kunnen merken, is dat de rijen steeds langer zijn geworden en dat men massaal is gaan hamsteren. Dat is voor ons tijdelijk ook lastig. Wij zijn natuurlijk verwende westerlingen die alles thuis hebben, maar hier moeten we het toch ook doen met brood dat goed verkrijgbaar is en het schier eindeloze aanvoer van namaakpasta. Het nadeel is alleen dat de Russische variant uiteenvalt in losse meel zodra het water voelt. Wij hebben het geluk gehad dat we mee zijn kunnen gaan doen met de hamsterwoede. En we hebben een kilo of 10 gerookte vis op de kop getikt. En daar maak je iedere bewoner van Irkutsk jaloers mee, want we hebben het dan ook niet uit Irkutsk. We zijn er heel ver weg voor gegaan. Hier in het grote Baikalmeer, dat 650 kilometer lang is, in het midden ligt het eiland Algon. Daar staat een visfabriek. En daar hebben we deze vis vandaan. Irkutsk ligt vlak bij het water, maar zoals ik al zei, geen vis daar te bekennen. En wij zijn over de enige weg door dit enorme gebied naar het eiland gereden. We maken een tocht van 6 uur door een hoekje van de provincie Irkutsk. Een provincie die 5 maal zo groot is als Frankrijk. Nu pas heb ik het gevoel midden in Siberië te zitten. En toch is dit eiland minder geïsoleerd dan veel dorpen. Er loopt een weg naartoe en het wordt aangedaan door schepen. De 1500 bewoners van Algon hebben het niet slechter dan andere Siberiërs. De eerste kennismaking met het eiland verloopt rustig, op het saaie af. Het schokkendste incident is dat vandaag de elektriciteit weer eens is uitgevallen. En bij ons hotel hebben gasten hun eigen fornuis geïmproviseerd. What type of fish do you catch here? Омуль, харис, сыровую рыбу. Veel draait hier om de visfabriek. Die monopoliseert alles wat met vis te maken heeft en meer. De vissers wonen in huizen van de fabriek, varen op schepen van de fabriek en zijn verplicht de vangst aan de fabriek te verkopen. Nog geen 70 roebel vandaag. Na aftrek van onkosten te verdelen tussen 5 vissers. Ieder een paar gulden dagloon. Het visseizoen is bijna voorbij. Maar op straat zijn geen mannen te bekennen. Ze werken totdat de winter alles lam legt. Nu kan er nog worden verdiend. Het is een kwestie van overleven om de komst van de winter in de gaten te houden.
And when will the lake freeze? В январе. Начинают машины ходить, да, в середине января. В январе у нас больше 20 не бывает градусов. 20-25. Теплая зима здесь всегда. Ветер только сильный. Термометр? 4 штуки. Гигрометр. Влажность и температура. Там на почве тоже термометр. Ручной так крутится. Но я не буду крутить, я уже накрутила. Can the winds be strong here? Какой сильный ветер здесь? Самый сильный. Ну, 20-30 метров порывы. До 30. С фильтрами стоят. Цвет. Желтый. Чтобы затенил. Вот, чтобы не было этой тени. Вот это кольцо, чтобы солнце... Алло. Так, 30629. А? С метеостанции. Угу. De laatste jaren hoor je dat het Baikalmeer wordt verontreinigd door de industrie. De schuldige fabrieken liggen hier honderden kilometers vandaan. Voorlopig lijkt de natuur hier onbedorven te liggen wachten. Onaangeroerd door de koortsige plannen die Moskouse economen voor Siberië bedenken. Is the water now more dirty than before? Нет, вообще-то вот шторма-то если нет, она вода чистая. Вот когда при шторме она же. Ил весь поднимается, тина. Ну, тогда вроде немножко бывает такая мутная. А потом опять чистая. А фактически она и в те годы, если, вот, например, чайник кипятишь, какой на ней накип в чайнике бывает, все равно она по составу она не так чистая. А особенно здесь вот много этих зобников. Значит, недостаток иода. Toch merken de vissers dat de moderne tijd zijn tol eist van het Baikalmeer. De chemici van de fabrieken verdedigen het lozen van afval met de stelling dat ze het water verrijken met mineralen en het daarmee gezonder maken voor de mens. De vissen van het meer, vooral de omoel, die nergens anders voorkomt, worden doodziek van deze gedachtenkronkel. How is the catch this year when compared to the years before? Рыба появлялась, и опять это. Ну, сокращение было рыбалки. Ну, а в последние годы тоже идет спад. По моим это. Немного рыбы, а? Плохо. Плохо, а? Вообще плохо. Сильно плохо. Вот вся рыба. Volodya en zijn gezin redden het net. Anderen leggen het loodje. Veel vissers hebben het eiland al verlaten. Volodya en zijn vrouw Alia zijn van plan te vechten voordat ze hun heil elders zoeken. Мою банку нальете, а, ну да. А я покажу.
Alia bezet een strategische plek in het dorp. Ze staat achter de toonbank waar artikelen verkocht worden die op de bon zijn, als bijvoorbeeld suiker. Vis is er niet te koop, brood in overvloed. Zonder bon en al 30 jaar even goedkoop. De visfabriek biedt Volodya ook nog werk als pekelaar. Ik ontdekte tot mijn verbijstering dat hier, midden in het Siberische Baikalmeer, nu meestal geen lokale vis meer gezouten wordt of gerookt, maar zeevis, die gevangen is in de buurt van Japan. Het is me dan ook niet gelukt om omoel of andere vis uit het meer te kopen. Ik moest het doen met gerookte zeevis. Intussen volhard ik nog even in het idee dat de golf van economische liberalisering ook hier kan worden ontvangen als een zegen. It is possible now under perestroika to rent or buy your own boat. Do you think that's a good idea? Ну, если по таким оценкам, как предлагает завод, еще не выгодно. Потому что рыба идет нестабильно. Если бы знали, что каждый день будет у нас 3-4 центнера, мы бы это... Пошли бы на это. А то сезон идет, июнь поймал, а вот сейчас в сентябре нет ее. Без заработка останемся. Было в аренде в прошлом году, упало. Но конкретно там ничего пока не известно. Вроде бы это... Если было бы все бы нормально, мне кажется, и другие бригады пошли бы в аренду. Но кто никто же не пошел. Плохо. Да пока не чувствуется изменений. Нет изменений у нас. Тем же так же все идет. Да мало с ветром споря, идем рыбачить у моря, и ветер надувает паруса. Позабыв про все на свете, уму лезет прямо в сети, камба, лобачок и кирхамса. Есть в великом озере Байкале остров под названием Айхон. Славится он сильными ветрами, с гор срывает баргузинский шторм. Жил на этом острове парнишка, тихий был он, робок и не смел. О любимых девичьих ресницах тихо под гитару песню пел. Бывало с ветром с моря, идем рыбачить у моря, и ветер надувал нам паруса. Позабыв про все на свете, ому лезет прямо в сети камба, лобачок и хрюза. А теперь за что? Дальше получше что? Два круга. Четвертые сутки. Пылаю станицы. Крутит под ногами. Родная земля. Оручий Калицын. Не подойди духом. Корнет Оболенский. Надеть ордена, не подойти духом, поручик Голицын, корнет Оболенский, надеть ордена. Хватит, кино кончилось.
Op het dorpskerkhof wordt mijn belangstelling afgeleid van de visserij en van de kwalen van het water en de vis. Ik kom er Sascha Kaslov tegen, die af en toe helpt bij het opgraven van stoffelijke overblijfselen in een verwaarloosde hoek van de begraafplaats. Вот здесь копали вот. Два праха взяли. Вот тут выкапывали труп бабушки вот в этом месте. Она была репрессирована при Сталине. Высылали сюда на остров Ольхон. И вот здесь умерла, ее захоронили в 89 году. Проезжали родственники из Литвы и изъяли прах. Ну, это был заказан самолет, поэтому, видимо, тут еще полная реабилитация была еще в 89 году там пошла. И многие решили поехать сюда взять родственников там с Красноярского края, с Иркутской области, по всему Союзу. Ну, останки там осталось, то кости, ну, буквально кости вот в этом. Вот в этой могиле буквально, как сказать, ну, как-то ни одежды даже, ничего не осталось. В тех там одежда немного осталась, а здесь одни буквально кости. Это в ящик склали, цинковый ящик там, сделали фанерный ящик сверху и увезли отсюда. De wet op rehabilitatie van Stalins slachtoffers is er. Maar het wachten is nog op excuses van de communisten. Ze hebben de graven van Ballingen vergeten en verwaarloosd. Ik wacht ervoor de toekomst te voorspellen van het Baikalwater en de visserij. Ecologen en economen zitten vol plannen. Maar deze handleidingen voor een betere toekomst werpen geen licht op de onbegrepen geschiedenis. Het zal langer duren dan 500 dagen voor er aan een land kan worden gebouwd dat de schade van Stalins harde hand heeft verwerkt. Een dag na het bezoek aan de begraafplaats gaan we op zoek naar andere overblijfselen van dat verleden hier op Algon. Aan het begin van de vorige eeuw wilde tsaar Nicolaas I van Algon één groot centraal dwangarbeiderskamp maken. Dat plan was te duur en ging niet door. In Stalins tijd verdrievoudigde de eilandbevolking. Hier vinden we de resten van een dwangarbeiderskamp van Stalin. Het is bijna onzichtbaar geworden. Geen gedenkteken, geen enkel blijk van respect voor de slachtoffers. In Moskou bestaat weliswaar de organisatie Memoriaal die daar wat aan wil doen. Maar hier merk je dat niet. Vergeefs doorzoek ik een uur lang de bouwvallen op een teken van leven. Dan opeens bevind ik me in gesprek met de heer Azarkov Michael. Wow, wow, wow. Вот видите, печево, печи, как бугорки, печи. Печи были. Were you real prisoners then, or could you walk in and out freely? Не, можно было выходить, приходить можно. Это можно было, да.
Were there any people that tried to escape? Да, же не было. Только один литовец старик убежал. Убежал старик. Ему лет 60. Но его уже и ловить не хотели. Вот что, бежи и все. Один только литовец убежал. Вот еще два бараки. Вот тут барак и там барак. Azarkov Michael is afkomstig uit Oekraïne en arriveerde hier onvrijwillig dik 40 jaar geleden. Wat wil dat zeggen? Ah, daar is een tweede barak. Ovo, blisko. Barak, daar is ook een barak. Wat zijn baraken? Are there other people that have stayed as you have? Нет, только я один. Один только. Поумирали, нет. Where is your house? А где ваш дом? Как зовут? Где ваш дом? А, во, пойдем. Пойдем. Zijn halve leven heeft hij gesleten in een barak waar vroeger de kampkapper zijn werk deed. Hij heeft er kinderen grootgebracht, maar is nu alleen over. Я был коля белого, коля в Архангельской области. Лес рубил. Как выбухло в 41-м году война, нас всех в армию взяли. Всех в армию. Сикорский договорил все с Сталином. Спустил. С лагеря я душу ли пустил. Позади мы или два и шли. Зараз нас, это, ехали мы. Иран, вот здесь Ирак, у Сыри садились на пароход. Нас комиссия приехала на терен, это евреи где живут. С евреи живут. Сказала, а глядела нас, мы их не можем взять в армию. Худые. Ляжа устать не можем. Так они сказали так, мы вас отправим в Западную Африку на откорм. Откормили нас. 6 месяцев надо в армию взять. Так не брали в армию. Худые были. Разделись, Англия была и Америка, это я. Врачи. О, не-не, мы, говорим, таких врачей не берем. Эти солдат не беру. Нельзя. Худые были. Вот откормили, вот тогда мы вот там. В Англию переслали нас. Но потом высадили нас на Францию. Вот Франция, Бельгия, вот мы были тут. Ну, кончили войну уже. В немцах я даже стоял 4 года на оккупации. Уже кончили войну, все. Я был, потом приехал вот домой в 49-м году. А Сталин, я пожил, ну, даже Олю не жил. Раз меня в апреле месяце сюда схопили. Они как сказали на переселение, что рассказывали. А то ничего. Собирайся. Я гляжу, что есть. Я нигде ничего не говорю. Они, собирайся. Больше ничего. Так по-зверски, можно сказать. Не по-человечески. Я собрался. Вот привезли сюда нас. Нас даже полковник вез. Военный вез полковник. Мы до его. Вы за что нас берете? Мы же вам помогали воевать, все, на немцы шли. А он говорит, будете жить у нас. Мы вас, скажем, отдали от границы, или будете жить у нас. И больше ничего. Привез сюда, бросили все. Вот и так и мы живем. In het kampgraf liggen mensen uit de Baltische Staten en de Oekraïne. Velen waren soldaat geweest
net als Azarkov, Michael. En ze waren verbannen omdat ze uit het buitenland, waar ze voor Stalin gevochten hadden, wel eens subversieve ideeën meegenomen zouden kunnen hebben. Поуезжали, как Сталин умер после его смерти, приезжали, сказали, можете ехать домой. Так были, которые деньги, поехали холостяки, а я как раз оженился здесь, денег нету, застался. Вот застался уже до этого, до 90-го лета года жил здесь. Я вот застался жить тут. Ну, думаю, вернуться, деньги есть, не скажу, что не мои, есть деньги, скот сдам, я у совхоза сдаю скот, деньги есть. И теперь уже неплохо, картошки свои, а то ж мы приехали, не было чего кушать, не было чего, ни картошки той, ничего, столовой нету, ой. Where did you find your wife? А где вы встретили свою жену? А, она тоже вывезена была. Здесь. Здесь познакомился, все. Она вывезена была, что Библию читала. За Библию. And where was she from? Откуда она родом? Она с Украины. And together you got two children, huh? Where are they now? Они в Вологодской области. When did your wife die? Жена? Ой, даже не знаю, уже лет 10. 60, кажется, в 7-м году или что-то. 60. And where is she buried? У Кужири. You go there every now and then? А вы ходите туда время от времени? Ну, когда-нибудь заходу, ну видите, одному тут, ни одному, не моя к дому покинуть. Она у Кужири похоронена. Now, as you were a victim of political repression, are you still interested in politics now that it seems to be better in the Soviet Union? Видите, по радио передают. Передают по радио. Передают. Слышно даже про Сталина, как этих поляков команду подал, офицеров расстреливали. Рассказывают, наш рассказ. Это в 39-м году был разговор, а теперь уже все разворушили точно. What do you think about Горбачев? Ну, Горбачев, так сказать, можно жить прием. Только маловато сахара нам дает, по 2 килограмма. Маловато, рабочему надо за килограмм 5. А так, и он ничего так. Вот мы скот годуем, и он даже поднял цену. Больше денег дает. Горбачев. Больше денег. Doesn't that remind you of the past then always? Always walking around on the spot that brought you so much unhappiness?
Не, ведь я нет. Этого барака не хочу изменить, я вам говорю. Мне тут все на месте. Огород еще. Мне легче. Картошку накопаю, далеко таскать не надо. What are these skins of? Это чьи шкуры? С барана. Баранина. А это козиная. Козина вытирается. Она сухая такая. А баранина лучше. So that's warm to sleep under in the winter. А так холодно, под одеялом холодно, под лотовым. А под этой шкурой тепло. You have good dreams when you sleep there? Когда вы спите, у вас хорошие сны? О, ничего, хорошо. А я, видите, скот-то покормлю, то там стайки почищу, то и хорошо сплю. Хорошо сплю. When you have good dreams, what do you dream about? А когда у вас хорошие сны, что вам снится? Ну, бывает, своя местность снится. Беларусь. Бывает снится, да. Бывает, друзья снятся. Do you still have dreams of a better life? Лучший. Так вот, видите, собираю деньги, не знаю, на Беларусь заеду, будет лучше, нет. Вроде думаю, как было лучше уже, ежели скота не буду годовать. То мне легче будет. А так вот, видите, отсюда я бегу скота караулить. Вот что. Тяжеловато. Картошку один рыю. Тоже. Это все идет. Помню тот Ванинский порт и вид пароходов у Грюбы. Как шли мы по трапу на борт, холодные мрачные трюмы. Как шли мы по трапу на борт, холодные мрачные трюмы. От качки стонала зыка, ревела пучина морская. Долинам бежал Магадан, столица Колымского края. На курсу лежал Магадан, столица Колымского края. И вдруг лежал ты, Колыма, что названа чудной планетой. Сойдешь по неволе туда, обратно возврата уж нету. Сойдешь по неволе туда, обратно возврата уж нету. 700 километров тайга, там водятся дикие звери, машины не ходят туда. Придут спотыкаясь олени, машины не ходят туда. Придут спотыкаясь олени. Я знаю, меня ты не ждешь, и песен моих не читаешь. Een al tamelijk oude uitspraak luidt: niets verdeelt de Arabieren zo sterk als het begrip Arabische eenheid. Maar ze blijven erin geloven. Volgende week over die droom en nog een paar andere, Diogenes. Bij de VPRO tegen de klok van 9. Thank you.